Здравствуйте, друзья! С вами Вальтер. Сегодня мы вновь погружаемся в мир историй, мифов, легенд, сказки у камина. Очередной выпуск подкаста. Октябрь месяц у меня всегда ассоциируется с приближением красивого и атмосферного праздника Хэллоуин. Особенно мне нравится атмосфера, которая окутывала этот праздник в начале его именно современного формирования. О процессе формирования самого праздника, о том, как Хэллоуин стал современным Хэллоуин, мы с Алексеем Гришиным рассказывали в прошлом году. Большой выпуск, где-то час с лихом мы там общались. Интересная история. Думаю, многие из вас ее видели или на стриме, или уже в записи. Если не видели, в конце этого видео будут ссылки. Или в начале еще сделаю подсказку на это конкретное видео. Но сегодня мы отправляемся снова в волшебный мир мифов и легенд. Вообще нужно понимать, что мифы, легенды, сказки, они как были традиционные у разных народов мира, так и появляются сейчас и формируют новый некий большой культурный пласт. Иногда это даже межкультурный пласт. Иногда это истории, которые становятся достоянием не конкретной страны, а всего мира. Ну, например, как самый первый выпуск из цикла сказок у камина, где мы говорили про Гарри Поттера. Итак, друзья, сегодня у нас очередная история. Сегодня история будет мрачная, хэллоуиновская, скажем так, даже в стиле Тима Бёртона и его замечательного мультфильма «Труп невесты». Один из моих самых любимых мультфильмов у него — это как раз «Труп невесты» и «Ночь перед Рождеством». Если я правильно помню, по-моему, так она называется. В общем, замечательные мультики. Вот те образы, те рисовки, те куклы, которые созданы были Тимом Бёртоном, сегодня отлично подойдут для того, чтобы вы могли представить те или иные образы, о которых пойдет речь в вечерней сказке. Наливайте какао, горячего шоколада или чаю. А возможно, вы возьмете стаканчик виски, устраивайтесь поудобнее и давайте отправимся в волшебный мир духов и призраков. Велиссы. Пусть эти юные девушки призраки, но в их прозрачных холодных телах еще бьется сердце, разбитое сердце. Едва попрощавшись с детством, только начав жить, эти майские девы мечтали стать феями, выйти замуж по любви. И вот канун свадьбы. Вся сияя от счастья, невеста вместе с подружками идет на пастбище между изгородью и рекой собирать свежие цветы и розы для венка, к которому прикрепит фату. Тепло, поет дрозд, ее сердце полно радости, она беспечно смеется, точно маленькая девочка. Бурный ручей тоже смеется и манит искупаться. Вокруг ни души, только коровы пасутся поотдаль, поэтому девушки раздеваются догола или оставив одну камизу и плещутся в воде. Мари счастлива, завтра Жан станет ее мужем, будет принадлежать ей одной. Подружки, раскрасневшись, поддразнивают ее, болтая о брачной ночи. Вдруг раздается крик. Мари больше не чувствует дна под ногами, ее затягивает выл, а подводное течение уносит прочь. Подружки пытаются схватить бедняжку, но она уже слишком далеко. Из-под воды выныривает голова, потом рука и больше ничего. Вся деревня прибегает ее искать.
Люди бродят по берегам, вглядываются в воду, вдруг ставшую мутной. Жан десятки раз переплывает реку туда и обратно и совсем продрог. Мари ищут всю ночь при свете факелов, но напрасно. На утро колокола вместо свадебного перезвона бьют погребальный. Жан плачет над платьем любимой, аккуратно разложенным на ложе из цветов. Он сжимает кулаки, грозит Богу и всем святым, клянется, что не забудет милую, что теперь жизнь его ничего не стоит, что он лучше повесится. Но старики перешептываются в углу. Им это не нравится. Невеста погибла накануне свадьбы. Такая трагедия, прервавшая полную счастья жизнь. Дурной знак. Это плохая смерть. А после плохой смерти появляются злые духи. И если не найдут тело, чтобы оплакать его, отпеть, предложить мессу вместо свадебной церемонии, станет еще хуже. Чтобы найти человека, вот так утонувшего в обманчиво спокойных водах реки или пруда, надо поставить на доску горячую свечу и пустить по волнам. А дальше просто следовать за ней. Она точно приведет к телу. Но сейчас ничего не вышло. А Жан все жаловался на судьбу злодейку. Затем вернулся в паб, а оттуда на танцы. Между двумя польками Жан встретил Лею, очаровательную девушку с озорной улыбкой и сияющими глазами. Пара начала встречаться и вскоре объявила о помолвке. Нет смысла затягивать с браком, особенно после того, что случилось. Но дальше сплетники умолкают, не решаясь напомнить о прошлом. Имя пропавшей невесты предано забвению. Лучше поспешить со свадьбой. Наступает прекрасный воскресный день. Звонят колокола, приветствуя молодых. Пунцовая Лея чистым голосом поет гостям золотые колосья. А дедушка Джозеф, развеселившись, горланит непристойные куплеты. Потом все расходятся спать. Большая высокая луна озаряла жемчужным светом луг за садом. Жан любил слушать дыхание ночи, сотканное из множества звуков, стука копыт, стрекота насекомых, тихого треска, криков невидимых птиц. Словно песня без мелодии, голос из глубины веков. Голос. Да, один голос выделялся из общего гула. Шелест листвы с отзвуком жалобы, словно несовершенный звук, который стремится стать голосом. «Жан, Жан, Жан», — слышит он. Этот зов срывается, блуждает, струится и захватывает душу. Жан знает этот голос. Это эхо его самого, которое ждет ответа. Марго, Марго. Он выходит из дома и по мягкой траве идет к реке. Куда, кажется, движется все живое, притянутое таинственным зовом ночи. Отражение луны танцует на водной глади. Туман обнимает Жана и приглашает на склон, чтобы присоединиться к той, кто ждет его в ослепительной наготе, распахнув объятия. Ее волосы — серебряное облако, губы — точно перламутр. Ее лилейные изгибы овивает ветер. Эту ночь, Жан, ты должен мне, только мне. Разве ты не знаешь? Ее глаза сияют жадным, безжалостным блеском. Она обнимает его ледяными руками и зачаровывает. Он сдается и забывается на брачном ложе из томных волн, похожих на длинную белую фату или саван. Марго стала Велисой вместе с прочими пропавшими девушками и водными девами. В разных странах их зовут русалками, раями, вужотами, алтиями. Закройте глаза, повторите желание трижды и бросьте монетку в фонтан святой Катерины. Они спят на влажных лугах.
Эти туманные девы, Офелия и вампирши крайне опасны. Своей красотой, голосом и томными песнями, лунными перепевами они приманивают парней накануне свадьбы, околдовывают и топят в своих объятиях. Иногда они оставляют на берегах рубашки, такие белоснежные, такие тонкие, что хочется накинуть их на себя. Но горе тому, кто поддастся соблазну и облачится в такую рубашку. Коснувшись тела, прозрачный шелк становится смертельно холодным. Вот такая у нас очень страшная история. Очень страшная, очень интересная и многим из вас знакомая. В каком только виде мы не слышали истории про призрачных дев-утопленниц, что заманивают своих несостоявшихся мужей, братьев, отцов в водные глади и топят их. Легенда действительно повторяется у разных народов, чуть с разными именами, но суть остается одна. Вообще, подобные истории, сказки — это, наверное, один из лучших вариантов для того, чтобы читать и рассказывать как раз у камина в хэллоуиновскую ночь. Ну что ж, друзья, мы будем постепенно погружаться в осеннюю рыжую меланхолию и слушать, читать новые истории и сказки. Не все будут страшными, не все будут грустными. Некоторые сказки, истории, легенды будут счастливыми. Хотя отметим, что большинство легенд, сказок в мире, они заканчиваются далеко не хэппи-эндом. Ну, вспомните, например, сказки братьев Гримм. Замечательные истории. Ну, что, друзья, если вам интересно, обязательно напишите хоть какой-нибудь комментарий под этим видео. Можете написать слово «призрак» или «призрачная дева». Мне будет приятно знать, что вы дослушали этот подкаст до конца. Формат довольно легкий для меня и этим, наверное, интересный. Как-то за последние годы устал от большого объема монтажей, большого объема записей, а формат радиоразговора, довольно такой спокойный вечерний формат, мне всегда импонировал и нравился. Посмотрим, на сколько выпусков меня хватит. Ну, как минимум, наверное, еще парочку успею сделать. Этот уже третий, а это уже больше, чем один. С вами был Вальтер. Хорошей всем ночи. Читайте книги, читайте истории. До свидания.